Постамент слетат, блин. Надо сделать стул специально, чтобы ногами качать. Вот так вот. Старость приходит резко. Вроде бегал, вон что, ворочал. Хлесь есть. Сустав. Но спала маленько, блин. Опухоль-то. Но все равно надо. Друзья тросточку выделили. Ты, говорит, Коля, ходи, упирайся, хоть так-то не шаврой, говорит. Все меньше нагрузка-то будет на ногу. Но справляюсь пока. Но вот пол так подметаю, блин. Тяп-ляп, можно сказать. Пока не мыл, еще не стирал. Но надо это, восстановить маленько ногу. Башка болит, потому что не спишь. Но сколько я суток не спал. Ой-ой-ой, блин. Долго, блин. Вчера еще этот в район съездили. Я же говорил, что нормально все, документы Валена. Нет, надо в реестре, госреестре зарегистрировать. Ну и чё же? Ой, мне как... Там она не согнута нога-то, тяжело было мне. Но ничего, хоть это... Удостоверился, что я теперь собственник этой халупы, блин. Все нормально. Да, а кто мне говорил, вот, да ну вот все равно кого-то на охоту пойдешь. Я говорю, я же заранее предупреждал народ. Все, я уже отохотился. Я уже когда стал это другу все отдавать. Я говорю, все, занимай мой участок. Он, ну, ты чё, Коля, еще пойдешь? Я говорю, я лучше знаю, понимаешь? Я предчувствую. Я много чего знаю. Когда и чё. Людей сколько предупреждал. Мне не верили. Ну вот, не верили. Получаться, по-моему, все время. Ну а что сделаешь? Я где-то писал в этом, в комментариях частенько. Я говорю, 200 лет тьмы пришло к нам. Помните, нас пугали концом света-то? Вспомнили? А вот так. Так вот, думайте, для чего? Конец света-то для хороших людей, блин. Понимаете? Вот вы посмотрите вот вокруг, посмотрите, кто на коне, кто наверху-то, блин. Кто во власти. Одни воры, да бруны, блин, сидят. И лезут в это, во власть, обещают. Вот все хорошо для людей, а все делают хуже и хуже и хуже. Пол России уже раздали, блин, за бабло, блин. Уже Забайкалье в Торе. А в Тор это все. Это уже эти иностранные частные компании командуют, а не эти, не российские. Погодите, скоро это все будет это. Посмотрите. Я же вас предупреждал, смотрите, что будет. Какая ерунда. Так и получаться. Смотрите, какая погода стала.
Заранее говорил, что будет вам. Наводнения, катаклизмы будут. Никто не верит, блин. Да что ты это, блин. Но точно говорят, нет пророка в своем отечестве. Вот оно и получается вот так. Что людям-то, которым правду-то говорят, не верят. А верят врунам, которые наверху сидят. Но соль привязываю. Я вот представляю, как сказать, вот теперь скоро начнут. Так ты чё же, Колька, мучиться-то? Что ты мучиться-то будешь? Езжай в этот в дом престарелых, там хоть уход будет. Нет, я буду до конца это стараться, чтобы ни для кого обузом не стать. Вот даже природа и то мне помогает сейчас. Духи. Вот как бы я сейчас вот с такой ногой мотоцикл это еще не на ходу, и как бы я без воды сидел. А у меня сейчас полом колодец. Я его сейчас утеплил, он еще не знаю сколько будет. Если мне удастся ногу вылечить, блин, я потом на мотоцикле буду возить. Да нынче у нас на речке будет вода, я не знаю до каких пор будет. Кипеть будет вообще. Лишь бы у меня колодец не закипел. Через верх. Он под самый верх у меня. Пробило. Да, вон садик раскопали. Теперь там речники туда давнули. Там вода скопилась. Теперь вода вот везде у нас в колодцах, блин. А садик разрушит. Вот так. 10 лет строили, вот построили. И там вот этот клуб я ходил, показывал тоже. Тоже на болоте построено. Еще дожди будут, и тот развалится. А ДТТ уже продадут под гостиницу. Нет, вот была почта, понимаете, на ЖД. Говорят, заботятся об людях. А почему убрали? Ну зачем убрали? Там она как у места была. Ведь железнодорожники тоже этой почтой пользуются. Все нормально было. Зачем было убирать? А? Все молчали, ну и убрали. Сейчас вот этот Сбербанк уберут. Это все лучше для людей делают, чтобы старушки в район катались, там деньги лишние тратили, блин. Да. Есть ветераны всякие, войн, а я ветеран охоты и огорода, блин. Ладно, мне же посуду помыть надо. Вот вчера приехал один. Вот, Николай, ты помоги. Там этот алабай натянул цепь на палец. Я говорю, бери болгарку и срезай. Или воду на палец и срезайте, блин. Я говорю, что там просто делайте, все зафиксируйте его капитально и делайте. А я тебе делать не буду, блин. Ты что, дурак, говорю, блин. Здоровый и то редко уворачиваться от собаки, блин. Я говорю, был бы здоров, я бы вопросов не было, я бы тебе вместе с пальцем отрезал эту цепь, блин. Это, конечно, шутка, но я бы сделал, говорю. А я сейчас не буду тебе делать ни за что. И ты не думай даже. Ну, съездим, ты что это? Хоть это, как, что покажешь? Я говорю, я тебе показывать не буду, я вот так издалека вот тросточку буду. Вот тут режь, вот сюда воду лей, на эту обливай.
одевай очки, обливай водой это, цепь, чтобы не сожечь ему палец. Перевернете, с другой стороны режь. И все, и вытащишь. Что тебе еще надо? Ну, так вот поедешь, объяснишь. Я говорю, ты не надейся, я даже близко не подойду. Я тебе сказал, не подойду, не пойду, не подойду. Док ты вот у меня вон откуда из горла выдавил эту свеклу, корова подавилась. Я говорю, так потому что ее никак невозможно туда бы не протолкать было. Она в этом, не в пищеводе застряла, а тут в горле в самом, в гортани только, вот тут, вот в кадыке в этом. Конечно, у меня сила тогда была, блин, я что, сколько было-то, 58 лет, я говорю, я выдавил, и то ты смотри, сколько мучился. Кое-как выдавил ее, блин. Как она запихала туда, я только не знаю. Вот и человеческая безалаберность, а мучиться-то нам. Я говорю, он у нас ветврач есть, езжай. Пусть она что хочет, то и делает, на то она ведь врач. Если я работал, то я все делал. Ну, не знаю, я сказал ему, поеду, буду вами командовать, а подходить я не буду. Я говорю, ты подумай, мне надо сейчас успокоить ногу. Я никак не могу дать покою, но ноге-то, говорю. То одно, то другое, какое-то ерунда, говорю. Ну ладно бы я для себя-то полежал бы, но тут еще за пенсией ходил бы. Он как ударил, счапал бы. А, еще, ух ты, слабенько, она бы не сломалась. Костылькой. Спросил, ну а что? Так вот, говорю, как долги-то? Видите, как меня вогнали, говорю, вот теперь как? Они это сделали, это все дело, и все, и руки умыли, МФЦ, им по барабану. Я говорю, так вы же сделали, вы почему ничего не озвучили? Я говорю, видите, какой я был, только 9 дней прошло, у меня голова вся черна была. Я ночами не спал. Да а мы что сделаем? Вы же договаривались. Я говорю, я вообще не договаривался. Это они с вами, вот тут с вами, говорю, прибежали и договорились. Как договорились, что договорились. Они-то мне сказали до миллиона, а я привык как себе верить. Поверил. Ну, думаю, ну что и все. Тогда они хрен все, я думаю, скажу, что закрыли эти, блин, как у кредиты, да и хрен с вами. Забирайте квартиру, блин. Они раз меня обкрутили и все. Я говорю, а вот теперь как? Ну так а мы что сделаем-то? Я говорю, как, что сделаем? Вы же обязаны проверять в МФЦ эти сделки-то. Или что вам? Что сказали и все. Вы что не видите? Вы же должны психологию-то уже вам это изучать поэтому-то. Видите, человек не в себе, вы почему оформляете это? Надо во все вникать, а потом уже все делать. А вот теперь как, говорю, мне? Так вот, можно банкротство, я говорю, так у вас, говорит, единственное жилье, я говорю, да, единственное, халупа, блин. Ну, так вас и не выселят. Я говорю, понимаете, меня-то не выселят. Они же что добро-то продадут. Так она, ну, так да, реализуют. Я говорю, так у меня вот 2 холодильника, потом это 2 морозилки, ларь большой и морозилка. Ну ладно, холодильники советские мне оставят, скажет, оставайся. Микроволновка новая. Ну, холодильники, это, морозилки продадут? Продадут. Что еще продадут? Мотоблок. Что
Что можно продать, а не продадут, и я останусь натурально банкротом. Она говорит, так вот, конечно. Я говорю, так вы слушайте, они еще свои издержки на меня повешивают. Да потом еще это... Потом еще продадут за дешевку. Кто будет это за хорошую цену брать? Ну да, конечно, там по спросу реализует. Так, слушайте, я говорю, если я бы захотел, так я бы сам продал это. И также бы долг закрыл. Зачем мне это банкротство нужно? Зачем? Кого-то, чтобы опять это, кому-то деньги отстегнуть? Нет, говорю, на. Ну так вот, придется выплачивать. Вы же теперь это, как вступили в наследство, я говорю, так вот. Потому что по себе гнал всегда, себе, знал, что не обманываю, это, и людям верил. И вот доверял, блин. Что недаром же старики говорили. Доверяй, но проверяй. А вот доверять-то я доверял, а проверять-то не проверял. Ну как, думаю, вроде бы это сказать, родные люди вдруг тебя обманут. А вот нет. Вот дьявол-то пришел в 2000 году. И сколько он будет править? 200 лет еще. Ну вот так. И вот так и будет, блин. У кого печать вот эта бесовская, они и будут жить. А добрые-то люди вот так и будут мучиться. И сколько после этого добрых людей останется? Да потом можно как в зоопарк их сдавать, блин, любоваться на них. И все внизу окажутся добрые люди. А все дерьмо-то всплывет наружу. Оно и так сверху плавает уже. Ладно. Тут еще сустав болит. Вот тут. Стало болеть все покоцаны кости. А чё вот? Все отрыгаться, вот чё не травма, то отрыгаться. Вот сейчас спина уже чувствуется, вот этот сустав болит, вот этот болит. Тут я переломил, спарашютировал, блин. Колено болит. Козел один саданул меня об лесину крепко, блин, в лесу. Ух ты, трещит. Ребра все болят, которые отшиб. Ну и вот и, пожалуйста. Какой бы ты ни был сильный, блин. Да не, да вес-то. Это одинаково, что об машину стукнуться. Ладно. Потом-то я перехромал, ничего, блин. Плечо болело сколько у меня. Сколько лечил я. И этот лепил, блин. Смолу и все. А теперь вот за ходовую взялся, блин. Но меня все равно вот этот дьяволы будут карать. Они всех добрых людей карают. Вы посмотрите в округе там. Кто наверху, кто страдает. Если не верите, подумайте, остановитесь, посмотрите. Вы посмотрите, вот садик построили, сейчас его разберут. Это столько денег угробили, блин, а? И они что, не знали, что тут... Сначала, раньше что делали? Раньше, чем построить надо, бурили. Такие фундаменты делали, блин. Нет, сейчас все, тяп-ляп, лишь бы деньги срубить и все, блин. О, вот посидишь-то. Но ничего. Вот так.
Потому что я привык, если работать, так работать, говорить, так говорить. И вот мне все отрыгаться. Надо еще у Валентины, что чтоб не потерять, ведь, да костылек-то. Коля, возьми, говорит, шабрать будешь. Я говорю, так, ну давай, говорю. Все равно как-то нагрузку-то уменьшать надо на больной сустав-то. А как мы знаем, в химтрейнах содержится стронций не только наноалюминий. Вот и попадает все в почву, в грибы, в ягоды, во все фрукты, все.